Ребята представляют клубы Донецк, Мариуполя, Днепропетровска, Киев. Женя Сахнек представляет Чешскую лигу, Чешский клуб. Августин Казанчук сезон провел в Литве. Двое ребят из Южного, Володя Орлов, сезон провел в Испании. Тренерский штаб, да, это Владимир Коваль и Владимир Чурсин, Днепропетровский, Кривой Рог, соответственно, все работают с полной самоотдачей, все приехали с желанием. Поэтому э, нас, как тренеров, это очень радует. Так как мало времени на подготовку, относительно мало времени, э, все должны были приехать уже в кондиции. Ребята выполнили задачу тренирования. Э, у каждого, конечно, свой порог э, кондиции, но. Э, они все готовы примерно так на 80% от максимального. Все остальное мы уже доработаем с ними, но самое главное э, – слепить, наверное, тот коллектив, который и тот стиль, который нам присущ. Поэтому мы подбирали игроков под, э, под свое видение игры и надеемся, что мы не ошиблись. День насыщен. Э, начинаем тренировки с 7 утра. Э, и заканчиваем поздно вечером в 9. То есть так распределяем нагрузку, интенсивность и направленность тренировок так, чтобы мы могли в оптимальной форме подойти к чемпионату Европы. Потому что первое у нас экзамен, наверное, это будет турнир в Китайской Народной Республике. Мне будет очень хорошие представители различных школ баскетбола. Это Америка, Литва. Китай, и мы э, сыграем 9 игр, и на основании этого мы э, интенсивных э, игр мы определим тот костяк, который будет защищать честь страны э, в Боснии и Герцеговине. Для нас самый главный соперник это мы сами. Нам нужно быть готовым на, на 100%, и тогда мы к каждой команде уже будем подходить отдельно и э, будем знать слабые, сильные стороны их. Нам нужно убрать, наверное, наши слабые стороны. Ровные соперники. И Швейцария, и Австрия, и Голландия, Финляндия. Они в последнее время очень хорошо развивают молодежный юношеский баскетбол. Поэтому от них можно ждать всего, что угодно. Белорусы, грузины, тут без вопросов. Они будут доказывать, что они достойны нам больше молодежная сборная – это уже первый шажок уже во взрослую жизнь, в взрослый баскетбол, где-то первая ступенька в национальную сборную студенческую. Каждый уже должен сейчас уже стучаться в дверь и доказывать, на что он способен.